Всем привет и добро пожаловать! В этом видео покажу вам парфюмы, которые у меня закончились, прокомментирую, буду их покупать дальше или нет и почему, и покажу некоторые альтернативы, возможно, вам будет это полезно. Давайте начинать. Первый аромат, который у меня закончился, это вот такая небольшая миниатюра Делинный эксклюзив, здесь 30 мл. У меня есть еще флакон полноразмерный, это один из самых комплементарных ароматов моей коллекции, роза, ваниль, личи, мускус. Этот аромат, он жив и будет жить в моей коллекции. Я надеюсь только на то, что его не будут переформулировать. В общем, Дели не быть. Следующий парфюм, который у меня закончился, это аромат Художник, он же Painter от бренда Geno. У меня был вот такой вот от Ливан в travel формате. Мне, в принципе, было достаточно, чтобы познакомиться с этим ароматом. Это древесно такой вот пряный аромат с перцем. Он в базе очень натурально пахнет красками, масляными красками, вот как в художественной мастерской. Я знаю этот аромат, я бывала не раз, и могу сказать, что мне вот этого объема вполне хватило. То есть я в это наигралась, и полноразмерный флакон я покупать не буду, хотя да, этот парфюм действительно очень сильно на себя обращает внимание своим таким необычным звучанием. Я бы не сказала, что он похож на Bois Imperial и Ганимед, это просто в принципе такие некие необычные звучания. Если уж покупать какой-то такой аромат, то я бы лучше купила Blue Talisman, но от Экснила. Но он, конечно, очень дорогой, поэтому пока думаю. В общем, вот этот аромат у меня закончился. Очень много было на него вопросов, положительных реакций. Аромат действительно очень красивый, многогранный, но полноразмерный флакон я покупать не буду. Также у меня закончился флакон от бренда Nishane, который называется 100 Silent Waves. Это сладко-сливочный такой туберозный аромат, немного с фруктами. Бесподобный аромат, если вы любите сладкие ароматы, если вы любите желтоцветочные ароматы, ароматы с туберозой. Очень плотный и густой аромат, шлейфовый, комплементарный, в общем, все как мы любим с вами. Что я могу сказать? Буду ли я покупать себе еще один флакон? Я пробовала в Стамбуле, кстати, если вы не смотрели мой влог оттуда, пожалуйста, посмотрите, мне будет очень приятно. Я, если и буду покупать, то я бы купила версию 100 Silent Wave X. Потому что туда они добавили еще кожаный аккорд. И вот представьте себе, тут гремучая такая смесь, тубероза, ваниль, фрукты, еще и кожа. Ну, вместе просто бесподобно он пахнет. Я, кстати, делала тоже обзор на X Collection, ссылку оставлю в описании. В общем, аромат шикарный, но если покупать, то буду покупать только уже в следующей версии. Еще один аромат, который у меня закончился, это аромат I Don't Need a Prince, By My Side to Be a Princess от бренда Kilian. Что я могу сказать? Это сладко такой цитрусовый аромат с нотами маршмеллоу. Очень нежный, очень такой девчачий. Я себе полный флакон покупать не буду, потому что у меня уже есть Kilian Love. Ну, я думаю, что многие из вас знают, как он звучит. Аромат уже много лет на рынке. Вот иметь два, это надо быть очень таким преданным фанатом Kilian. Я им не являюсь, поэтому покупать полноразмерный или докупать тоже travel я не стану. Мне вполне достаточно Love, который я никак все не могу закончить. Вот. Также у меня закончился аромат, который называется Аль Райхан от бренда Attar Collection. Кстати, я в какой-то момент заметила, что все Аттары пропали с большинства интернет-магазинов парфюмерии. Я не знаю, с чем это связано. У нас они продавались только в Летуаль. Так, сам аромат этот, ну вообще его называют копией Балдафрик от Байреда. Это манго такое, нероли, фруктово-цветочный аромат. Очень красивый, очень позитивный. Я здесь чувствую манго, фрукты спелые, нероли. Я могу сказать, что этого аромата мне вполне хватило. Я не буду его покупать, хотя он мне очень нравится, но просто потому что все, он свою красоту раскрыл, одарил мне много радости, много удовольствия. Но на этом все. Я думаю, что это тот случай, когда мы расстаемся друзьями. Да, дело не в тебе, боже. В общем, Аль Райхан был классный, но больше покупать я его не стану. Еще один аромат, который я закончила, это Лира от бренда Касамарати. Это очень известный тоже аромат на просторах интернета. Это лимонный такой крем с ванилью. Я здесь стала чувствовать в какой-то момент лакричные конфеты. Что я могу сказать? Альтернатива у этого аромата существует.
Это аромат Devotion, о котором я говорила в предыдущем своем ролике. Но там больше, конечно, таких алкогольных нот, и он поплотнее будет. Есть также Acra Bake. Acra в старте очень похож на лиру, но он более легкий, более воздушный. Что касаемо лиры. Я считаю, что лира это великолепный аромат, прекрасная цитрусовая гурманика. Но покупать себе еще один флакон я не буду, просто потому что тот же Devotion от Dolce Gabbana, например, на мне звучит намного дольше. То есть лира хорошо держится на одежде, но вот в плане стойкости Devotion мне нравится намного больше. В общем-то, лира тоже молодец, мы с ней прощаемся, провожаем ее на заслуженный отдых, спасибо ей большое. Еще один аромат у меня закончился, это молекула, самая первая, она у меня вот в таком вот футляре, кстати, его можно использовать и для других флаконов, подходящих по размеру, я считаю, что это крайне удобно. Здесь буквально осталось пару пшиков на донышке, я их просто уже так, знаете, берегу, но нужно, конечно, их доиспользовать. Что могу сказать, буду ли я покупать еще одну молекулу, первую? Нет, я буду покупать, это четвертая будет молекула, самая обычная, которая, потому что четвертая, как мне кажется, лучше всего раскрывается на моей коже, больше я ее чувствую, люди лучше как-то реагируют, потому что, ну, молекула, как вы знаете, такой проект спорный, не все его чувствуют, поэтому молекулу мы тоже благодарим и, собственно, ждем обновления вот в этом шикарном кубике. Кстати, мне реально очень нравится вот эта упаковка. Если бы духи просто продавались бы в такой упаковке, мне кажется, это было бы прикольно. Это очень тяжелый такой. В общем, четвертая молекула, я надеюсь, при случае здесь появится. Первый мы говорим всего хорошего. Еще один аромат у меня закончился, он у меня был в фирменном travel наборе. Это Ex Nihilo Sweet Morphine. Вообще, сам флакон очень красивый цвет, он такой свекольный. И здесь тоже очень красивого цвета сама жидкость. Это пудровый такой ирисовый сладкий аромат с гелиотропом. Вот такие вот здесь нежные. Я вообще здесь чувствую фиалку, вот что-то такое, но она, по-моему, не заявлена. Что я могу сказать? Для меня это ассоциация с современным ретро. Я с удовольствием себе бы купила полноразмерный флакон. Я думаю, что альтернативой здесь может быть да любой, в принципе, парфюм, который вы называете ретро, потому что здесь это такая его современная версия, а если немножко нанести ретро-парфюм, особенно если вы наносите, например, крем для тела, да, парфюмированный или нет, и вы вмешиваете в него, например, на запястье такой какой-нибудь ретро-парфюм, то он смягчается и пахнет уже совершенно иначе. Попробуйте, мне такой подсказали лайфхак. Вот, в общем-то, парфюм мне этот нравится. Я надеюсь, что поймаю где-нибудь на распродаже небольшой флакон. Не хочу 50 мл, надеюсь, что есть 30, если нет, может быть 50. Но вот этот парфюм мне очень нравится. Мне кажется, он очень женственным, очень красивым, и он очень-то как-то благородно раскрывается на моей коже. Мне это очень нравится. Еще один аромат, который у меня закончился, Eau de Rhubarbe из коллекции Cologne от Hermès. Что могу сказать? Вы мне в комментариях написали как-то на обзор этого аромата, что он похож на Easy от бренда Sisley. Это действительно так. Я сходила, прям потестировала. Действительно, он очень похож. То есть это вполне себе альтернатива. Еще у Нины Ричи есть аромат. По-моему, называется он Белла. Там вот очередное это яблоко. Да, они похожи. Это такие яркие ягоды. Типа красная смородина, ревень. Такой, знаете, позитивный компот. Мне очень нравится. Меня от покупки только большого флакона останавливает то, что он не очень стойкий. То есть им в буквальном смысле нужно поливаться. Это не всегда удобно, не всегда это уместно. Поэтому мне этот аромат очень нравится. Если удастся, я, может быть, еще раз куплю небольшую такую версию Travel, ну или в сумочку, чтобы положить. Вот в этом плане это очень удобно. Ну а так аромат, конечно, бесподобный. Я надеюсь, что он продолжит жить в моей коллекции. Ну и еще один аромат, который у меня закончился, у меня был тоже такой вот миниатюрный. Я, в общем-то, совершенно не жалею, что он был миниатюрный. Это аромат Chanel 18. Этот аромат, это, наверное, один из самых сложных ароматов для меня для описания. Я так и не смогла придумать, как его описать. Я могу только сравнить с тем описанием, которое я делала, когда обозревала этот аромат. Это что-то типа ароматов This is not another blue bottle или вот Armani Diamond, что-то такое очень немножечко технически такое вот цветочно-техническое что-то. Химическое, я не могу это объяснить, это просто очень такой какой-то современный синтетический аромат. Буду ли я его покупать? Наверное, нет. Я бы лучше купила себе из коллекции
Шанель, вот то, что у них есть Париж Эдинбург, такой имбирный, тоже он давно на рынке, вот, в общем-то, я бы его купила. Вот такое вот у меня получилось видео. Большое вам спасибо за просмотр. Вот, желаю вам хорошего настроения. Ну и до новых встреч!